В этом занятии мы поговорим с вами о трех основных способах получать подписчиков в социальных сетях и о трех базовых способах продвижения. Это своего рода адреналиновый укол, который вы можете сделать в сердце своего продвижения в социальных сетях и максимально быстро получать результаты. Первый возможный способ ⁇ это использование таргетированной рекламы. Таргетированная реклама, пожалуй, это самый быстрый, самый белый и самый, пожалуй, дешевый из соотношения количество потраченных усилий, количество потраченных денег, способ добиваться всех тех целей, которые мы с вами уже обсудили. Таргетированная реклама ⁇ это реклама по заданным критериям. Как пользователи, мы оставляем о себе очень много информации. Кто мы такие, где мы работаем, где мы живем, кто нравится нам, кому нравимся мы, какие автомобили мы предпочитаем, какую прессу читаем, какую музыку слушаем и так далее. Таргетированная реклама позволяет настроить рекламу с точки зрения любых из этих критериев. Второй способ продвижения – это посевы. Посевы – это первичное размещение контента в социальных сетях. То есть, когда вы выкладываете нечто, чего в социальных сетях до вас не было. В рекламных же целях, в целях продвижения, посевами называется размещение рекламной информации или промо-информации на страницах или в сообществах ваших конкурентов, партнеров, лидеров мнений или любых других ресурсов, людей, партнеров, с которыми вы договорились о сотрудничестве. Третий возможный способ платного продвижения ⁇ это реклама в приложениях. Используется она гораздо реже, чем первые два способа и подразумевает, что вы договариваетесь с разработчиком приложения на этапе, когда приложение готовится, о механике типа ⁇ пользователь подписывается на ваше сообщество ⁇ а взамен получает какой-то бонус в рамках приложения, которым пользуется. Именно потому, что договоренности нужны на этапе, когда приложение проектируется, это немножко сложнее, чем таргетированная реклама или посевы, поэтому имейте в виду, особенно если вы занимаетесь разработкой приложений, но акцент мы все-таки сделаем на первых двух способах. Итак, для задачи получения лидов, а ниже контактные данные вашей целевой аудитории, вам потребуется в первую очередь продумать так называемый Customer Journey, то есть путь вашего потребителя, который он должен пройти от момента увидел рекламу в социальной сети до момента покупка. Непонимание этого пути, наверное, самый страшный враг вашей рекламы. Давайте сделаем это на примере сайта, который вы видите на своих экранах. Это лендинг, и на нем есть три кнопки совершения конверсий. Все они называются по-разному, но все они открывают одну и ту же форму, по которой пользователь может оставить свой e-mail, телефон и имя. Как только он это совершает и нажимает кнопку «Отправить», мы, как владельцы сайта, получаем в свою базу, как правило, это e-mail рассылочная база, информацию о телефоне, e-mail и имени. И как следствие мы можем использовать эту информацию для того, чтобы написать письмо или запланировать список рассылки для этих пользователей или позвонить и напрямую поговорить о продукте, который вы продаете и о том, как его купить лучше. В случае с лендингом ошибиться достаточно сложно и если вашей целью являются конверсии уровня «оставил заявку», лендинг, на котором находится несколько кнопок, по которым можно оставить заявку, пожалуй, лучший вариант. Если же у вас сайт, или интернет-магазин, где страниц больше, чем одна. И для того, чтобы найти кнопку совершения конверсии, нужно куда-то переходить, особенно менять страницы или листать куда-то ниже за пределы того текста, на который человек натыкается в первую очередь, перейдя на страницу, в таком случае путь клиента должен сужаться до того конкретного, что от него требуется. В данном случае до кнопки «Услуги». Если нашей задачей является получение конверсий по одной из услуг представленных на сайте лучше вести клиентов сразу на страницу услуг. Если вы продаете какой-то конкретный товар в интернет-магазине, не ведите трафик на главную страницу интернет-магазина ни в коем случае. Самое главное, на что стоит поставить, это когда вы приводите людей на страницу самого продукта, который вы продаете. Или менее желательный, но все еще хороший вариант, это на категорию продуктов, которая представлена в магазине. Кратко подведем итоги. Прежде чем запускать таргетированную рекламу, запланируйте себе путь, по которому клиент будет идти от процесса клика по вашей рекламе и до оставления той заявки или того целевого действия, которое вы от него хотите. Ведь это могут быть разные действия. И оплата сразу же онлайн, и попадание в базу, и, допустим, коммуникация в мессенджере, который установлен у вас на сайте. Обратите внимание, что возможность конверсии на внешних ресурсах, как то лендинги, блоги, интернет-магазины, это еще не весь список арсенала таргетированной рекламы. Давайте посмотрим подробнее на рекламный кабинет. Он находится в личном профиле по кнопке ⁇ Управлять рекламой ⁇ или если вы еще никогда не настраивали рекламу, то вам нужно будет сначала открыть кабинет, для этого кликнуть ⁇ Создать рекламу ⁇ и пройти весь путь с самого начала. Кликаем ⁇ Управлять рекламой ⁇ попадаем в агрегатора рекламных аккаунтов, которыми вы управляете, и получаете возможность настроить таргетированную рекламу. Варианты, которые подходят для задачи получения лидов. Во-первых, ни одна таргетированная реклама не может и никогда не бывает исчерпывающий. То есть для того, чтобы получить максимально оптимальный результат, максимально дешевый и при этом максимально масштабируемый, нужно использовать несколько форматов рекламы. Те, которые стоит использовать для получения конверсий уровня лид, мы рассмотрим прямо сейчас. В первую очередь это, конечно же, формат под названием генерация лидов. Это формат, который позволяет пользователям оставлять свои контактные данные как то e-mail, телефон и другие идентификаторы, понятные Facebook или которые вам, как рекламодателям, интересны, без ухода на внешние ресурсы. То есть пользователь просто кликает по рекламе, которую он видит в ленте, и прямо там читает подробности о вашем предложении и реагирует на него, оставляя свои контакты или не оставляя. В структуре тестов формат генерации лидов должен быть обязательно. Второй возможный вариант – это трафик на внешние ресурсы. В первую очередь это формат рекламы под названием трафик, во вторую его аналог под названием конверсии. Конверсии используются тогда, когда у вас на внешнем сайте стоит пиксель Facebook, про который мы еще поговорим с вами. И на этом пикселе настроены микроконверсии, которые Facebook идентифицирует как желательное действие, которое он старается для вас получать с помощью рекламы. В структуре ваших тестов и формат трафик, и формат конверсии должны присутствовать для того, чтобы вы получили возможность найти самый оптимальный и самый дешевый способ получать конверсии. Остальные форматы, которые предлагает использовать рекламный кабинет Facebook, можно использовать с поправкой на то, что работать они, скорее всего, будут немного хуже, чем генерация лидов и чем форматы трафика и конверсии. Это взаимодействие, то есть продвижение постов, которые содержат ссылки. Обратите внимание, что здесь есть взаимодействие, получаемое под постом, Получение отметок нравится, и ответа на события подразумеваются мероприятия. Выбирайте первый вариант, если вам нужны взаимодействия с постом или клики по ссылкам в постах. И во-вторых, формат просмотра видео, где после просмотра видео вы тоже предлагаете перейти по ссылке на внешний ресурс и там уже совершить целевое действие. Так как и формат взаимодействия с постом, и формат просмотра видео подразумевают, что сначала потребитель делает что-то. Типа смотрит рекламу или знакомится с видео, потом переходит по ссылке, а потом оставляет заявку или выполняет целевое действие на сайте, это менее приоритетный формат рекламы, потому что они требуют большего количества действий. Обратите внимание, что помимо вывода трафика на внешние ресурсы и помимо возможности получать лиды прямо в Facebook, вы можете также приводить людей в мессенджер Facebook, где пообщаетесь с ними и, возможно, склоните их к совершению целевого действия. Для этого в рекламном кабинете выберите любой трафиковый формат рекламы, например, трафик, кликните кнопку «Продолжить» И обратите внимание на место посадки трафика, то есть куда люди, кликнувшие по рекламе, будут отправляться. Это может быть сайт или мессенджер или приложение. Если вы оставляете первый вариант сайт или мессенджер, далее вы настраиваете это по кнопке ссылки и выбирая мессенджер, таким образом вы не выводите трафик на внешние ресурсы, а получаете возможность настроить, что будет сказано человеку в формате автоответчика после клика по рекламе здесь имеет смысл использовать открытые вопросы, потому что клики в мессенджер еще не конверсия. Важно, чтобы человек начал с вами говорить, и после этого у вас появится возможность ему отвечать. Просто переход в мессенджер еще не дает вам такого права. Здесь вы настраиваете все необходимые подробности, которые касаются общения в мессенджере, кликаете «Готово». Такого рода реклама позволит вам инициировать диалоги внутри Facebook и помогать вашим клиентам или потенциальным клиентам принимать решение о покупке, оставлении заявки или любом другом целевом действии, которое вам интересно. Последнее, что нужно сказать о формате получения лидов через Facebook, это косвенные способы, которые содержат как минимум одну прокладку так называемую. Когда ваши продукты слишком дороги или слишком сложны для понимания вашей целевой аудитории, возможно... Формат, где человек кликает по рекламе, сразу же переходит на сайт, сразу же знакомится с предложением и сразу же оставляет заявку, не очень вам подходит. В таком случае... Чтобы продлить коммуникацию с человеком, который думает или находится на другом этапе принятия решения о покупке, например, собирает информацию, вы можете использовать рекламу как один из шагов по направлению к той цели, которая вам интересна. Например, приводить людей в качестве подписчиков себе на страницу с помощью получения так нравится, и там уже с помощью контента и других рекламных механик, например, промотирование постов внутри этих сообществ, получать клики по ссылкам или обращение в личку, или комментарии под вашими постами, которые выражают согласие ваших потенциальных покупателей на коммуникацию и на дальнейшую покупку. Подведем небольшое резюме для того, чтобы получать лиды из Facebook. Вы можете, во-первых, использовать внешние ресурсы, сайты, лендинги, блоги, которые содержат кнопки конверсии и так далее. Во-вторых, вы можете получать лиды прямо в Facebook с помощью формата генерация лидов. В-третьих, вы можете приводить себе трафик в мессенджер Facebook, где инициируете диалоги с вашими клиентами или потенциальными клиентами, помогая им принимать нужное вам решение. В-четвертых, вы можете приводить себе подписчиков на какие-то промежуточные этапы типа страницы или типа e-mail рассылки, где будете продолжать с ними коммуникации до тех пор, пока они не сделают то, что вам интересно, а может быть и после этого. Ну и последний штрих для того, чтобы получать конверсии с внешних ресурсов типа сайтов и лендингов, категорически необходимо, чтобы на них были установлены аналитические системы типа Google Analytics, внутри этих систем стояли цели, а ваш трафик размечался UTM-метками. В этом занятии мы рассмотрели с вами три базовых способа продвижения в социальных сетях. Рекламу, посевы и рекламу в приложениях. Основой, конечно же, будет выступать таргетированная реклама, на втором месте будут посевы, а потом уже все остальное. В следующем занятии мы рассмотрим с вами, как получать лиды из социальных сетей, то есть контактные данные вашей целевой аудитории для того, чтобы в дальнейшем продавать им ваши продукты или услуги.